Всем привет! Хочу вам прочитать одно сообщение, которое мне пришло. Вот пишет подписчица: у меня такая ситуация. Ночью после 2 часов ночи в квартире начинает раздаваться скрип дверей. Все двери проверила, не скрипят. Шкафы попробовала, потолкала, ни малейшего скрипа. Скрип громкий, противный, как будто кто-то открывает старую рассохшуюся дверь. Дверь у меня открывается. То, что у соседей скрипы, это исключено, я их различаю. Пару раз кот вставал на дыбы, как будто что-то наблюдал, но потом вроде все нормально. Сегодня последний раз скрип был в 5 утра. Что делать? Ну, что делать? Естественно, это или сущности, бесы или мертвяки какие-то, или, ну, кто еще, домовой, да, может шалить.